Вот. подходящая игрушка для девочки. Ну, если ей нравится, то почему нет? А, какую игрушку купить мальчику: куклу или машинку? Я всегда смотрю на ребенка и если вот на что он тыкает, это значит ему нравится. То есть если он тыкнет на куклу, ну, вот, ну значит надо купить куклу. Какую профессию выбрать девочке: программист или лингвист? Если ей хочется быть программистом, пусть будет программистом. Если хочет быть лингвистом, пусть будет лингвистом. Это же все от нее. Ну как это какую профессию выбрать? Я же не могу прийти и сказать: так, ты будешь Поняла. Пойдешь у меня вон это… Хочу, чтобы тренером была по гимнастике. Девочку лучше отдать на танцы или на карате? Знаете, думаю, что и на танцы, и на карате. Закончить музыкалку или бросить на полпути? Вот если совсем не будет хотеться, конечно, я не буду настаивать. А как думаете, профессия – это раз и навсегда? Ну нет, конечно. Угу. А какая самая популярная профессия будущего, на ваш взгляд? Я не футуролог. Ну, На ближайшие годы это программирование, конечно, программисты будут самыми... Они такие, знаете, программисты новый рок звезды. Если вы суперпапа, какая ваша суперсила? Любовь. Бывает так, что у вас есть разногласия. Вот допустим, ребенок что-то хочет, вам хочется там разрешить, а мама запрещает. Как вы решаете этот вопрос? Если это... Происходит, скажем так, на одном пространстве, на одной территории, вот, то, конечно, мы там мгновенно как-то договоримся: или там мама принимает папину позицию, к примеру, когда мама что-то разрешила. Вот ты не слышал, например, что мама это разрешила, а, и ты говоришь запрещаю а тебе ребенок отвечает: А мне мама разрешила. Угу. Вот. Если это правда, то я считаю, что второй должен принять позицию первого. Потому я что мнение первого согласна. было озвучено раньше. Более То есть... того, это очень важная, важный аспект воспитания ребенка, единые правила. При том, что эти правила должны быть едиными и для еще всех других участвующих в воспитании детей, Там бабушек, дедушек. Они уже идут за правилами семьи, а не э, навязывают эти правила. То есть э, вот, э, есть мама. Есть отец, есть мать, и они формируют э, правила для своей семьи, для своих детей. И уже у нас всегда очень много доброжелателей, которые хотят навязать вам позицию. Там, ну, они же хотят из, бл из благих побуждений, да. а мы знаем дорога, куда выложена этими благими да побуждениями. Вот. И вот очень важно, чтобы мы сохранили эту <coughs> э, идентичность, чтобы мы могли э, согласовать эти вещи, чтобы мы, ну, ни в коем случае не стали э, спорить, например, э, о целесообразности в тот момент, когда вопрос нужно решать. То есть, э, знаете, как договориться важно на берегу. И потом уже плыть в плавании. И э, очень важно, чтобы все-таки были единые правила для всей семьи. Ну, я согласен с вами полностью. Не бывает исключений. Ну за исключением, там, может быть, когда вот папа слишком любит дочь. Вот он может ей разрешить что-нибудь такое, что запрещает а мама, мама, но по секрету, по секрету, чтобы да. дочь маме не рассказывала. Но дочь, конечно, побежит и первым делом сообщит об этом, как обычно бывает. скинув руки, мама, папа разрешил, а Папа мне разрешил. Парни, хочу к вам обратиться. И перед началом обращения я хотел бы сказать, что я, конечно, никакой не специалист вообще. Ну, мне всего лишь... 42 года, и я знаю, как сказал один известный философ, что я ничего не знаю. Поэтому могу поделиться буквально какими-то крупицами своего опыта, вот, который я не считаю, конечно, каким-то большим и глубоким. Буквально несколько вещей, коротко. Первое. Не запрещайте детям а, вот, то, чего они хотят, во всяком случае, там, пытайтесь там, пропустить это через себя. Я понимаю, что это очень сложно иногда. А, пытайтесь пропустить это через себя. Вот. Если это, а, ну, главное, не противозаконно, да? если это не противоречит ни одному закону, если ребенок, там, то, чем он хочет заниматься, не наносит себе никаких травм там, физических то принимайте его выбор. И ребенок вырастет... Ну, не факт, что он, конечно, вырастет счастливым, но шанс того, что он вырастет счастливым, многократно возрастает. Это по поводу детей. Не навязывайте свое мнение. Там общество, социум, друзья во дворе, они успеют навязать там каких-то своих взглядов, да, и ему там придется, как и каждому из нас, вот в этом клубке стереотипов, потом как-то еще там жить всю жизнь и разбираться. Вот попытайтесь стать тем элементом, который не навязывает своих стереотипов своему ребенку. Ну, то есть, как бы, одним человеком, навязывающим стереотипы, наверное, самым авторитетным в жизни ребенка до определенного возраста, должно стать меньше, как мне кажется. И второе, что я хотел бы сказать по поводу ваших супружеских отношений. Если хотите счастливой супружеской жизни, позволяйте делать вашей женщине. То, что она хочет. Спасибо за внимание, спасибо за то, что посмотрели. И я надеюсь, что после этого наша жизнь э, станет хотя бы чуть-чуть лучше. Дорогие отцы, я очень хочу, чтобы вы повернулись лицом к своим семьям, вернулись к своим детям. Невозможно заработать все деньги мира. А время детства настолько быстротечно, что вы потом, возможно, будете очень жалеть о том, что вы не провели какое-то время со своими детьми. Мне бы хотелось, чтобы вы наслаждались общением с детьми, чтобы то, что вы вносите в жизнь ребенка, стало важным аспектом и вашей жизни. Я надеюсь, что так и будет.